Всем привет, мои дорогие. Подождите. Ну, короче говоря, у меня появился аккаунт в Лайке. Там будет иногда, видео, которые недоступны в YouTube. Ну и, короче говоря, я, возможно, спою там свое имя и лицо. Но это не точно. Ну, в общем-то, вот мой ник. Если у вас нет лайка, то скорее скачивайте. Я постараюсь там как можно чаще снимать видео. Ну что ж, ладно, всем пока.